Один погибший и двое раненых. В столице на детской площадке по проспекту Дача произошел взрыв. По словам очевидцев, мужчины распивали алкоголь, и в какой-то момент один из них достал снаряд. Он и умер при детонации. Одного из его собутыльников в тяжелом состоянии доставили в институт скорой помощи. У него раны в области лица и плеч. Его осмотр продолжается. Состояние пациента оценивается как стабильно тяжелое. Третий мужчина получил легкие ранения и сбежал с места происшествия. Детскую площадку огородили. Полицейские саперы устанавливают все обстоятельства инцидента.